100 раненых она спасла одна, и вынесла из огневого шквала. Водой напоила их она, и раны их сама забинтовала. Под ливнем раскаленного свинца она ползла, ползла без остановки, и раненого, подобрав бойца, не забывала о его винтовке. Но вот в 101-й раз, в последний раз ее сразил осколок мины лютой. Склонился шелк знамен в печальный час, и кровь ее пылала в них как будто. Вот на носилках девушка лежит, играет ветер прядкой золотистой. Как облачко, что солнце скрыть спешит, ресницы затенили взор лучистый. Спокойная улыбка на ее губах, изогнуты спокойно брови. Она как будто впала в забытье, беседу оборвав на полусловие. Сто жизней молодая жизнь зажгла, и вдруг сама погасла в час кровавый. Но 100 сердец на славные дела ее посмертно вдохновятся славой. Погасла, не успев расцвесть, весна, но как заря, рождая день, сгорая, врагу погибель принеся, она бессмертною осталась, умирая.